Господь, мы еще раз обращаемся к Тебе сегодня. Побудь с нами, прибудь с нами. Приди сегодня и учи нас сам. Будь нашим наставником. Проговори каждому из нас лично. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Аминь. Евангелие от Марка, 11 глава, 20 по 26 стихи. Если вы нашли, я буду читать. Поутру, проходя мимо, увидели, что смоковница засохла до корня. Извините, Дух Святой сейчас меня. Бог очень исцелит кого-то. Есть женщина, у кого, как это? Короче, женские болезни. И яичники, да, по-моему, называется? Да, яичники женские болезни. Положите руку на себя и примите ваше исцеление. Господь сейчас исцеляет вас. Поутру, проходя мимо, увидели, что смоковница засохла до корня. И вспомнив, Петр говорит ему: Рави, посмотри, смоковница, которую ты проклял, засохла. Иисус, отвечая, говорит им: имейте веру Божию, ибо истинно говорю вам, если кто скажет горе сей, поднимись и вегнись в море, и не усомнися в сердце своем, но поверишь, что сбудется по словам его, будет ему, что не скажет. Потому говорю вам, все, чего не будете просить в молитве, верьте, что получите, и будет вам. И когда стоите в молитве, прощайте, если что имеете на кого, дабы и Отец ваш Небесный простил вам согрешения ваши. Если же не прощаете, то и Отец ваш Небесный не простит вам согрешения ваши. Между прочим, сегодня у нас День Пятидесятницы, да? Так что с праздником Пятидесятницы. Пятидесятники. Слава Богу. Но с праздником все равно. Я думал сегодня проповедовать в этом плане, как обычно принято, догматично, да, что если праздник, на тему праздника и проповедовать. То есть, но вот сегодня Бог мне ведет проповедовать о другом вообще. Не о Пятидесятнице, но без этого Пятидесятница будет тоже неэффективно. Я хочу проповедовать сегодня на тему, что парализует молитву и веру. Что это, что может парализовать и молитву, и веру. Что может парализовать молитву и веру. Или что парализует. Парализует. Что парализует молитву и даже веру. Вот что же это такое, которое способно и то, и другое делать? Парализовать молитву и даже веру нашу. Я думаю, что Дух Святой, это когда? Пятницу, по-моему, нет, вчера. Вчера я явно это услышал, что иди проповедуй на тему молитва, веру и непрощение. Вот то, что парализует веру и парализует еще и молитву, это непрощение. И, наверное, Бог знает, что кто-то будет сегодня на служении. Кому это пригодится. Или кому это надо будет. Что парализует молитву и веру. И это что? Есть непрощение. Если вы обратили внимание на то место Писания, которое мы читали, то 20 и 21 стихи, давайте прочтем еще раз. Поутру, проходя мимо, то есть ученики Иисуса вместе с Иисусом, увидели, что смоковница засохла до корня. И говорят ему в 21 стихе:
И вспомнив, Петр говорит ему: Рави, посмотри, смоковница, которую ты проклял, засохла. Смоковницу, которую ты проклял, засохла. Иисус Христос день до того, проходя мимо, увидел смоковницу. Если читать вещи, вы помните эту историю. Из-за того, что эта смоковница бесплодная, Бог его проклял. Иисус проклял. Братья и сестры, это о чем-то говорит нам. Группа 12 – это место утверждения в духе веры и молитвы. Церковь, то есть группа 12 или церковь, это то, что она должна делать. Бог, Иисус проклял это дерево, смоковница, по какой причине еще раз? Скажите мне. Почему я задаю этот вопрос и хочу убедиться, что каждый повторил ответ? Потому что, как это сейчас, то, что я сейчас скажу, как это страшно не звучит, это все равно правда. Если мы с вами будем бесплодными, Господь не только отсекает нас, Он убирает нас с нашего места и вообще с дороги. Бог демонстрирует то, что происходит с любым человеком и с любым творением Божьим, тогда, когда это творение отказывается исполнить свое предназначение. И Бог не побоится отсечь любого из нас и убрать нас, или другими словами, проклять нас, проклят. Не проклять нас, это слово слишком такое грубое, не то слово. Но вот убирать с дороги, отсечь, если мы не будем принести плода. Мы созданы, чтобы принести плода. Для других людей. Поэтому он сказал, только одна заповедь. Возлюбите Господа Бога и возлюбите ближнего. Это то же самое заповедь. Если вы любите, вы будете приносить плода людям. Если вы любите, вы будете делать добро людям. Если вы любите, вы будете служить Богу. Вы не можете любить и не принести плода. Вы не можете любить и не быть рады, счастливы, делать кому-то хорошо. Вы не можете любить и только думать о себе. Это все вещи невозможно. И Бог не терпит, Бог не может перенести бесплодие. Не физические роды детей, а имеется в виду бесплодие вот духовное. Если Бог спас нас с вами, то причина, для чего Он спас, чтобы мы могли стать источником распространения Его славы, Его царства через плоды, которые мы приносим. Братья и сестры, вот почему Бог дал нам нашу церковь система 12. Это есть структура, система, через которой каждый, кто хочет, мог или может принести плода. Каждый может принести плода через группу 12. Просто начни делать люди добро, и автоматически тебя окружит, у тебя наберется свои 12. Это не просто религиозная или какая-то церковная структура, или, ну, то, что... Нет, это чтобы помочь каждому принести плода. Чтобы каждый мог стать плодовитым. Почему мы тогда разработали эту структуру? И почему мы толкаем людей? А потому что мы хотим помочь каждому нашему члену, чтобы он стал плодовитым. Так, и этим самым избежая проклятия. Этим самым избежая быть убранным Богом. И 15 глава Евангелия от Иоанна подтверждает это. Что всякая ветвь во мне, которая не приносит плода, что Он с ними сделает? Отсекает. Иисус отсечет, отсекает. Подумайте о своей жизни. С тех пор, как Бог вас спас, намерены ли вы от чем-то принести плода? Иисус, что Иисус делал в этом месте Писания, которое мы читали?
Не, что Иисус сделал в этом месте Писания, которое мы начали, смоковницей? Что Иисус сделал смоковницей? Почему Он проклял смоковницу? Не слышу вас, церковь. И теперь, кто из нас желает остаться бесплодным? Поднимите руку. Вы хотите быть бесплодными? Никто не хочет. Потому что это не натурально, это не естественно, это не природно. Захотеть быть не бесплодными для Бога. Поэтому, что тогда мешает нам? Мы недостаточно прилагаем усилия. И если мы попросим у Бога помощи, чтобы Он помог нам быть плодовитыми, мы станем плодовитыми. Кто-нибудь слушает это или нет? Хороший. Это всего лишь один урок с этого места Писания. Следующий урок. Иисус проклял смоковницу. И эта смоковница сосохла. Alright. Что же тогда удивило учеников так, что они вынуждены остановиться на следующий день и обратить внимание Иисуса на то, что на самом деле засохла смоковница. Что это? Что удивило? Что было непонятно для учеников? Вопрос в залу. Поднимите руку и ответьте. Что удивило учеников? Почему они остановили Иисуса? И сказали, вот дерево, которое ты проклял, действительно засохло. Почему? Что им непонятно было? Громче? Во, молодец, умница. Удивило и учеников результат действия Его слов. Результат действия Его слов. Потому что любой из нас может те же самые слова говорить. Но какой же будет исход после того, как ты скажешь? Бог где разница. Удивило их не потому, что Иисус это сказал, или даже не потому, что засохло дерево, а удивило их из-за того, что это засохло по словам Иисуса. Результат действия Его слов. Алло, друзья, есть некоторые слова, которые не просто слова. И они не только слова, потому что они действенные слова. Now, заметьте себе это слова. Это то, что я сейчас говорю. Есть действенные слова. Now, есть слова, но есть и слова действенные. Все знают слова, и все могут говорить слова. Но вот есть действенные слова. Действенные слова. Действенные слова. Что значит действенные слова? Значит, слова, которые производят что? Действия. Слова, которые они не идут пустыми. Слова, которые они осуществляют кое-какие действия, когда их говоришь. Наверное, кто-то из вас слушает меня сейчас и начинает заметить и замечать, что слова эти что-то начинает переворачивать внутри тебя, заинтриговать, что-то начинает шевелить в душе твоей. Это действие. Он говорит, плод не пользует немало, но слова, которые я говорю вам, они есть суд, дух и жизнь. Они действенные. Действенные. Он говорит, во Слово Божие, как меч обоюдоострый. Действенные. Действенные. Это то, что удивило учеников. Что Иисус имеет не просто слова. Что Иисус, иначе говоря, когда они обращали внимание Иисуса на результат действия Его слов, иначе говоря, они этим самым спрашивали у Иисуса, что же ты вкладываешь? Твои слова, что они такие вещи, такие действия производят. Вот, иначе говоря, то, что они хотели.
Кому интересно этот вопрос? Кто бы хотел подобный же вопрос задать Богу сегодня? Что же Иисус вкладывает вот слова? Что же содерживает эти слова? Может быть, это потому, что Он Иисус? Или это потому, что Он Сын Божий? Или каждый сможет достичь такого? Или найти элементы и компоненты необходимые и заражать его слова вот так, чтобы они действительно были вот так и действенные, и результативные. Вот почему они обратили внимание Иисуса на это. Иисус, мы видели, что ты говоришь другие слова. Твои слова отличаются. Вот как это делается. А как же нам вот такими стать? Давайте ответим. Посмотрим на ответ, который Иисус дает на этот вопрос. 22 стих. У Иисуса был короткий ответ. Какой ответ был у Иисуса? Короткий ответ. 22 стих, один из самых коротких стих в этом стихе, в этом послании. И очень ясно. Короткое, но ясное. Иисус, отвечая, говоря им, в моей Библии на английском, вот 23 стих, первая вот эта фраза «имейте веру Божью», это было в 22 вообще, должна была быть. Но ничего. Иисус, отвечая, говоря им, имейте веру Божию. Оказывается, то, что делает слова Иисуса действенными, что Он не просто говорит слова. Слушайте меня сейчас внимательно. Вы сейчас не слушаете, дьявол отвлекает вас. Он не просто говорит слова, но Он сознательно, обратите внимание на слово сознательно, вкладывает веру в Его слова. Еще раз. Мы обычно, что делаем, мы говорим. А Иисус сознательно, кроме того, что Он говорит, Он еще сознательно вкладывает веру в слова, которые Он говорит. Если это... А потом Иисус продолжал в 23 стихе и начал говорить о молитве. Что когда вы станете в молитве, все, что вы будете просить, верьте, что получите и получите. И будет у вас. Получили и будет у вас. То есть, и этим самым Иисус говорит, или хочет сказать, вот я имею результат только потому, что я не просто говорю на шару, как многие из вас ученики на шару. Почему говорят, что просто говорят? Потому что говорить просто так, это ничего не стоит. Просто некоторые могут говорить целый день. Просто открыть рот. А вот, чтобы слова были действенными. Он говорит, а я не просто вот так бросаю. Я вкладываю результат, который я хочу видеть. Веру, что я уже это увижу, и это есть там, и это будет. Эту веру я вкладываю в эти слова, прежде чем я произношу его. Но, если, допустим, это и не нужно позадневное общение, позадневная жизнь, то одно место, где это абсолютно необходимо. Вот именно вот так говорить слова, вкладывая веру, это место, это какое место? Это молитва. Это молитва. Если позадневно, даже не всегда тебе нужно вкладывать веру в твои слова. Но вот одно место, где тебе, 100%, просто слова твои ничего не произведут. Просто нужно вкладывать веру в эти слова. Это молитва. Вот, поэтому он говорит, хорошо, ладно, вы же ученики. Вот мои слова Иисус говорит. Я простые слова не говорю, не только в молитве, вообще. Мои слова, они вот всегда заражены верой. Поэтому у меня всегда слова, это суть, дух и жизнь. Это Иоанна 6, 66, 63. Евангелие от Иоанна 6, 63. То есть, плод ничего не, слова плоти ничего не пользует, ничего не
приноси. Ничего, никакой пользы не приносит. А вот мои слова, они суть Духа, который животворит, действует, жизнь дает. Потому что я вкладывал туда. Что? Что я вкладывал туда? Но для вас, может быть, не обязательно. Но вот, если вы вообще хотите и желаете, чтобы когда-нибудь ваши слова тоже были действенными, то вот это молитвы. И в молитве абсолютно необходимо, чтобы вы всегда вкладывали веру в ваши молитвы. Поэтому он говорит, когда вы стоите в молитве, верьте. То есть не только говорить, но верьте. То есть молитва – это слова Богу. Молитва – это слова тоже. Но что отличает молитва от слова, которые я просто говорю с кем-то другим? Потому что то, что делает молитва молитвой, не то, что я закрою глаза, поэтому это уже молитва. Не то, что я стал на колени, поэтому это уже стала молитва, не просто слова. То, что делает молитву молитвой и отличает молитва от всех прочих слов, есть качество, зараженная вера. Или как бы качество веры. Или вера, которая заражена этой молитвой, эти слова, в эти слова. То есть вера, которая вкладывается в эти слова. Оно и делает его молитвой. И делает его эффективной. Следовательно, главное не молиться, а главное молитве верить. И то, что делает молитва действенным, не сама молитва, а какую веру мы вкладываем в этой молитве, или в эту молитву. Не вера приносит, не молитва приносит результат. А с какой верою я совершаю этой молитвы? Вера, которая есть в этой молитве, есть то, что приносит результат. Тяжело вам понятно, наверное, да? Вот, допустим, Иисус мог бы подойти к этому дереву, к этой дереве, к этой смоковнице и сказать то же самое, и не будет никакого результата. Это при каком условии? Если он просто скажет эти слова, не заражая эти слова чем верой. Поэтому, когда вы начинаете понимать меня сейчас, когда я прихожу сюда на ночной молитве, или куда-то другое, и вижу свои люди, как они молятся, мне просто хочется стать в сторону, молчать и походить отдельно. Потому что люди не поняли. Я знаю людей, которые будут молиться 3 часа или 5 часов. Допустим, однажды я прихожу к одному, в одной церковь, пастор сам, и его помощники, они молятся, и все молятся уже второй день, второй сутки, не спали за одну женщину, которая одержимая. Они выгоняют бесов. Вейди, во имя Иисуса, о, кровь Иисуса, аллилуйя, аллилуйя, вейди, аллилуйя, именем Иисуса. И уже 36 часов сделали вчера, позавчера и вчера, и устали сегодня, спали, а уже 3-й день начали опять. И тогда я пришел. Я говорю, а что у вас здесь? Я говорю, слушай, посмотри, может быть, ты поможешь нам? Уже разочаровали, что не работает имя Иисуса, говорят. Ну, он же сказал, именем моим изгоняет бесов, почему не работает, мы не понимаем. Не имя Иисуса виновата, а надо уметь его использовать. Кто-нибудь слышит меня или нет? И когда я говорю, а в чем проблема? А вот одержимый. Женщина обыкновенно их всех разбросает туда-сюда. Ну, простая женщина. Они все какие крупные, они берут ее, она все их посылает. Ну, физически бросает вот так.
Она стала как гигант. И я подошел, я говорю, ребята, хорошо, все, ну все понятно. Я увидел, как они начали молиться, говорю, ну все понятно. Я говорю, отойдите в сторону все. Имеет пастор, да, видите пастора, извините, но просто оставьте меня с ней, один на один. И вы, наверное, заметили здесь тоже, когда какие-то бесы проявляются, мне не надо суетиться. Достаточно мне сказать кое-что. Они уже молили 36 часов. А вот я пришел, просто сказал, девушка. Она говорит, не выйду. Но это твоя проблема. Я говорю, именем Иисуса, успокойся. Именем Иисуса, ты нечистый дух. Я заклинаю тебя. В это время я начинаю заражать свои слова веры. В это время я начинаю подключать себя к небесному источнику. Верою. Я-то не вижу неба ничего. Они-то думают, что я тот же самый. В это время я вижу, что я от имени Иисуса стою. В это время я вижу, что это не просто мои слова, что Иисус стоит за мной сейчас. И мне нужно было просто сказать пару слов. И поэтому я сказал именем Иисуса. Вкладываю туда суд Божьей веры. Говорю, я заклинаю, ты нечистый дух, перестань мучить ее. Я заклинаю тебя именем Иисуса, выйди, прочь, Иван. Вот точно так же, как я стою здесь на сцене, и я молюсь, и я говорю, что-то Бог открывает, что-то там. И я даже не вижу вас, я даже не покажу, не молюсь, не давлю эту опухоль. И вы просыпаетесь утром, и эту опухоль уже нет. Этого рака уже нет. А как это? Не потому что Бог вот его молитву слышит, а Бог мою молитву не слышит. Нет. Бог уже дал принципы в своем слове. Бог уже указал, как это делается. Не потому что он лицеприятный, или потому что я должность такую имею, поэтому все должно получаться. Не по должности. А по принципу. Кто-нибудь слушает меня или нет? Принцип так говорится. Есть слова, чтобы она была действенная. Он говорит, имейте, веру Божию. И я сказал то, что нужно было сказать. И что вы думаете? И я говорю, все. Она говорит, нет, как все. Она же не свободна, пастор. Она же не свободна, вы посмотри. Я говорю, ерунда. Что значит смотреть? Зачем вы мне сказали смотреть? Не ее реакция мне подсказывает, что ушел без или не ушел. А моя вера, я-то уже сказал. Я говорю, когда я молился, я говорю, чтобы во имя Иисуса он вышел. Я же не сказал, чтобы во имя Иисуса он остался или он промучился. Я сказал, выйти. Он понял. Если вы не поняли, это успокойте. Давайте подождем, посмотрим. Кому я говорил, понял, что я ему сказал делать. Я-то уже сказал ему выйти. У него нету выхода. Я же уже дал приказ. И я знаю, я поверил, вы знаете. Я знаю, я же сказал ему выйти. Я же поверил это, когда я сказал. Поэтому рано или поздно, через секунду, через минуту, через час, пускай лежит. Я же уже сказал выйти. Значит, все, уберите это, давайте уйдем отсюда. А как это уйти? А он же еще не свободный. Это не хочу. Я уже дал приказ, вы что, не поняли меня или что ли? Я уже сказал. Рано или поздно, все равно вы. Я же дал приказ, Хочет, не хочет. Я сказал, должен выйти. Вы понимаете меня сейчас или нет? Короче, я сказал, оставьте его в покое. Они промучились сомнениями, а потом ушли. Отошли. Я говорю, вы продолжаете ставить Господа. А потом я подошел к этой женщине и говорю, алло, Лариса, встань. Как тебя зовут? Лариса. А где я? Они хотели видеть мгновенно это самое. Но не видели, потому что она еще тогда билась и была. Это ее, пускай муж, пускай, это бесы, это как ты застрелил льва. Ты уже выпустил пули. Все.
Он еще бежит даже иногда. Он даже еще больше агрессивно становится. Но это же ни о чем не говорит. Уже дал приказ. Ну все. Ну все. Все. А потом следующее, она встала и начала прославлять Господа. Аллилуйя, аллилуйя. Изобилие. И я потом вышел и говорю, а где эта женщина? Я не мог ее различать от других уже. Потому что она начала прославлять, как другие. Я уже ее не узнал. А где та, которая была? Она уже побежала, уже все. Славит Бога. Все. Они же тоже говорили во имя Иисуса. И все те же самые слова до того. Но 36 часов. 3 дня почти. 2 дня точно. Они поэтому удивились. Потому что они сами привыкли говорить слова, которые ничего не делают. Поэтому Иисус говорит им, имейте веру Божию. К чему я клянусь, друзья? Клянусь к тому, что молитва и вера может делать невероятные вещи. Молитва может действительно двигать горы. Молитва на самом деле действительно может сокрушать твердыни. Молитва и вера в Бога. Вера в Бога. Что я это уже сказал, я верую Ему. А эти мои пасторы, друзья, они хотели меня заставить верить в то, что я вижу. Что она еще там бьется там от поля, она там еще трясется и так далее. Нет, я верую Ему, не то, что я вижу. Я верую Ему. Он сказал, если я верую в Него, это сделаю, это состоится. Я верю в Него. Я уже поверил в Него. Он все равно позволит, чтобы это состоялось. Он-то видит мою веру в Него. Поэтому он не подводит. Он знает, что если я при такой вере в Него, он не может сам себе позорить. Он говорит, это парень поверил. Он даже отвернулся, ушел. Он знает, что я делаю то, что он не мог делать. Он поверил в меня, что я совершу это, если он уже сказал от моего имени. И Бог любит таких людей. Без веры угодить Богу невозможно. Но с верою ты будешь угодить Его направо и налево. Имейте веру Божию. Ибо истинно говорю вам, если кто, разве там написано, что если пастор? Или что там написано? Если кто, разве это о пасторе говорит? Об всех. О всех. Если кто, разве там речь идет только о служителях? Если кто скажет горе сей, гора это как прообраз проблемы любой. Поднимись и вегни с моря, и не усомниться в сердце своем. Потому что многие люди могут говорить, не, я не сомневаюсь, не, я верю. Но Бог на что смотрит? На что Бог смотрит, церковь? На сердце. Вера, которая в сердце, не вера, которая в голове. Иногда мы можем себе убедить в голове, что я действительно верю. Аллилуйя. А там твое сердце уже высказывается оттуда. Выскакивается из сердца, уже все выскакивает. Потому что ты не веришь. А если вдруг? Если кто поверит в сердце своем. Хорошо, пастор. Что тогда делать вдруг? Мне хочется верить. Я думал, что я верю. Оказывается, я не верю. Очень просто. Это значит, что надо качать веру. Надо подготовить себя, чтобы к тому, чтобы твоя вера могла обладать верх над твоим рассуждением и на твоей плоти. Как это делается? Вы помните другой случай? Иисус сказал, такие не выходят и не происходят. Бесы тоже. Он говорит, такие не выходят, как только шереша. Они только отвечают. А вы? Почему после молитвы? Некоторые это поняли неправильно. Они думали,
Что это сама молитва и сам пост творит дело. Неправда. Сам пост и молитва никакой без не может выиграть. А то, что говорю. Но что же они делают? Слушайте внимательно. Пост и молитва – это есть способы, как качать веру. Пост и молитва уничтожают давление и превосходство, которое и руководство, владением, которое надо мной имел плод. Моя логика, иногда ты хочешь верить, но мысли всякие, то, что ты раньше, но когда ты постишься, ты говоришь иначе, ты говоришь плоти и разуму умолчите. Как бы, не мешайте мне. То есть, вы ставьте их на второй план. Вы заставляете плотью уменьшаться, и в это время ваш дух становится крепче. Когда вы постите, вы заботитесь уже не о плоском. Ваши мысли уже не так гуляют, как раньше гуляли. Когда вы лишите себя что-то, вы становитесь дисциплинированным Божьим, посвященным, фокусированным на Бога. И вам становится легче поверить и соединиться верой с Ним, что это более реально, потому что плод уже меньше говорит, уже вас не тянет назад. И молитва то же самое заражает вас, вашу веру. Как? Молитва – это способы и место общения с Богом. Тем больше вы общаетесь, с кем поведешься, от того и наберешься. Тем больше ты молишься, тем больше ты поводишься с Богом, молишься. Тем больше ты молишься, тем больше ты от Него набираешь. И получается, молитва становится, ты начинаешь видеть, что это реально. Молитва упрощает тебе, твоему духу, довериться Богу, потому что он уже общался с ним, теперь может ему доверять. То же самое, пост уничтожает свою плоть, чтобы оно стало меньше, чтобы твой дух стал более острее, шутки в духе. И этим самым ты можешь прострелиться к Богу побыстрее. Поэтому, братья и сестры, если вы не поститесь регулярно, вы мертвый верующий, ходящий труп, короче. Потому что вы всего лишь сборище плоти. Сборище чего? Плоти. Значит, вас управляет и вас руководит всего лишь. Вы ничем не будете отличаться от людей мира сего. Пост и регулярные сильные молитвы, они делают тебя ближе. Доступный, тебе более твой дух более доступный, и твой дух начинает вырываться к Богу ближе. Поэтому я, допустим, когда я пришел к Богу, я понял, мне надо поститься, потому что я не мешали мои прошлые вещи. Я буду поститься 2 раза в неделю, пока я не стану сильным и крепким. Я постился каждый вторник, каждый пятницу, или а потом по каждую среду. Но это не закон. Ну, по возможности. Но вот дисциплину надо придерживать. А потом мне стало легче брать несколько дней сразу, пастор. 3 дня, 4 дня, 5 дней, 7 дней. Иногда я получал побуждение в сердце идти на больше, 10 дней или сколько-то поститься. Потому что это делает мне быть в контроле над моим духом, над моей плотью, что не моя плоть, не мои мысли уже руководят мною. А я вижу, что я могу выйти в волну Божью быстрее. Иисус поэтому сказал, когда вы встаете в молитве, не молитва дает вам результат, а верьте, если кто скажет, и не усомнится в сердце своем. Не усомнится. Будет ему. Не потому, что он сказал, будет ему, как некоторые харизматы. Уже говорят, скажи, и будет. Назови его и исповедуй. Говорят, назови и исповедуй. Name and claim. Name it and claim it. То есть, назови его и завоюй. Исповедуй, и все будет. Исповедуй, и все будет. Нет. Давайте прочтем это 23 еще раз. Стих. Не исповедуй дает тебе.
Не то, что ты назвал, это дает тебе, а то, что ты не усомнился в сердце, то, что ты уверовал внутри, дает тебе результат. 23 стих. Читайте кто-нибудь со мной. Все вместе хором. 1, 2, 3. Имейте веру, ибо истина говорю вам. Если то будет ему, что не скажет. Теперь понимаете, будет ему, что не скажет. Будет ему, что не скажет. Будет ему, что не скажет. Окей, теперь слушайте, друзья. Слушайте себя. Почему будет ему? Потому что он сказал, или потому что не усомнился и поверил. Читайте этот стих еще раз. Проверьте это 23 стих еще раз. Почему будет ему, что не скажет? А? Потому что там написано уже раньше, до того, что, как написано, будет ему, что не скажет. Потому что люди, которые взяли только кусочку последнюю, будет ему, что не скажет. Будет ему, что не скажет. Но до того же написано, если не усомнится, но поверит, тогда только будет ему, что не скажет. Не потому что он скажет, будет, а потому что он сначала уже поверил, не усомнится в сердце своем. Потом говорит, он заражал сначала верой, а потом говорит, это слова, которые он говорит. Вот это и будет ему, что не скажет. Кто-нибудь слушает меня? Что я пытаюсь вам донести? Я пытаюсь вам сказать, что вот молитва и вера, они делают чудеса. И не будет ничего невозможного для вас, если вы сможете верить Богу. Не будет ничего невозможного вам, если вы сможете верить Богу. Однако, теперь я перехожу на мою проповедь. Все это было видение, вступление. Теперь слушайте внимательно. Но однако, друзья, это несмотря на величественность и могущественность веры и молитвы, есть что-то, которое может и то, и другое парализовать автоматически. Будешь поститься от 100 дней, а вот это будет у тебя еще убито. Убьет эти твои посты, молитвы и так далее. 25 стих. И когда стоите в молитве, что делать? Что делать? Что делать? Еще раз пишите это, еще одно, что вам надо писать. Молитвы нет без прощения. Вы это писали себе? Нет молитвы. Это не молитва. Если ты будешь говорить, молиться, приходи в церковь, но если нет прощения, это не молитва. Нет молитвы вне прощения. Нет прощения, нет молитвы. Поэтому написано на 25 стихе. И когда только стоите на молитве, вы еще даже не начали говорить. Вы еще даже не начали заражать веру. Не тратьте свою веру. Потому что Бог, как мы говорим, Богу поругаем не бывает. Он знает твое сердце. Он знает искренне, настоящее ли ты или нет. Когда стоите на молитве, прощайте. Если что имеете на кого, дабы и Отец ваш Небесный простил вам согрешения ваши. Если же не прощаете, то и Отец ваш Небесный не простит вам согрешения ваших. Следовательно, пишите или заметьте себе дальше. Одно из ключевой части молитвы – это прощение. Не только прощать людей, которые обижали нас, но также молитва всегда просит прощения у Бога. Когда вы стоите в молитве, вспомните свою жизнь. Задумайтесь о день, который было.
Jest что-то ёкнет в сердце, что-то приходит на голову, что вы не так делали там, что не так там делал. Где-то приступили что-то где-то. И вы вспомните это в молитве, первое дело – это попросить прощения. Но прощение просить стоит только тогда, когда ты знаешь, что ты сам никого не держишь. Так что молитва, всякий раз, когда мы приходим в церковь, друзья, это важно, чтобы когда мы начинаем молиться, мы поклоняемся Господу, и тут же, чтобы мы вспомнили, что я не так делал сегодня, вчера. И тут же покаяться перед Богом. И знаете, потому что псалмопевец Давид сказал, если я храню беззаконие в сердце моем, он что? Не услышит меня. Беззаконие в сердце, непрощение в сердце – это тормоз. Парализирует веру и молитву. Парализирует веру и молитву. Мало того, что твоя вера и молитва делаются неэффективными, и Бог не слышит их, но еще более обидно, друзья, более обидно именно тот факт, что на этой почве вы можете и в ад попасть. В ад попасть. Потому что если вы не прощаете, не простите других, он говорит, и Отец ваш Небесный не простит вас. А если он вас не простит, если он нас не простит, если он меня не простит, вы что думаете? Это же хананам. Это же что? Это же что? Грох цена ему. Это значит что? Кто из вас помнит, каким он пришел к Богу? Грешным, никудишным. Вот. Когда мы отказываемся прощать людей, все. Эти грехи наши остались на нас. Да, может быть, изначально то, что ты покаялся раньше, это уже прощено тебе. Вот. Мы же продолжаем с вами совершить ошибки и грехи, и провинаемся во всем. Вот это ты не можешь на него уже получить прощение, если ты не простишь друга. Вот это Даниил, который воскрес из мертвых. Помните, когда мы смотрели его кассету? Он был пастором церкви и говорил, у него был конфликт, спор с его женой. И жена в Африке это вообще не бывает. Это невозможно в Африке. Но в Африке жены вообще посчитают своих мужей. И жена была настолько обида сильная, что она подняла руку и ударила мужа. Он настолько бил, он мог бы бить ее. Но он говорит, я христианин, я пастор, я не могу поднять руку на женщину. Но он пошел в свою комнату и отказывается, обиженный очень сильно, и пошел спать. Утром на следующий день, он пошел в другую комнату. Он не пошел в комнату, где муж и жена, спальню их, не пошел спать. А он пошел в другую комнату спать, закрыл дверь. И жена стучила всю ночь, чтобы просить прощения, а он закрыл, говорит, ты подняла на меня руку, теперь живи, посмотрим. Обида, чтобы заставить ее мучиться. Он говорит, на следующее утро она приготовила ужин, завтрак. И говорит, давай покушай, я уже подготовила. Она же тоже очень оправдывается, что сразу быстренько приготовила. Наверное, более оперативно, чем обычно. И, наверное, более вкусное тоже, кто его знает. А он говорит, нет, у меня вот проповедь в другом городе, я еду. Вы представляете себе, это вообще страшно подумать. Как обида может залезть в сердце так, что даже проповедник идет проповедовать, идет в церковь, оставляя ситуацию дома нерешенной. Я не могу себе это даже вообще представить. Если моя жена не улыбнется какой-то день или утро, я не могу вообще выйти из дома.
No neshivol, veti, kudai tak daiti. Što ja pa idu skazat ljudem. No što ja pa idu skazat. Ja paralizovan полностью, все. Я не могу выйти из дома, если моя жена, я вижу, что не... Даже если она ничего не говорит. А вот тут он говорит, я отказался кушать, завтракать. И пошел себе на проповедь, на что он поехал. По делам, короче. По делам. Божьим делам. Святой какой. И, короче, что вы думаете? При возвращении из того места, куда он ездил, тогда он попал в аварию. Он говорит, когда его уже повели в больницу, он говорит, я уже чувствую, что вот я не видишь. Он чувствует, что его душа выходит из его тела. Он говорит, я начал быстренько каяться перед Богом. О, Господи, прости меня за все. Но прости меня за все. Но то, что он рассказал, и меня смутило, и смущает до сегодняшнего дня. Только сегодня утром Бог мне дал ответ на этот вопрос. Потому что я готовил эту проповедь. И я думал, не надо будет рассказать его пример. А почему вот так бывает? Потому что это меня удивило очень. Он говорит, когда Бог уже его повел на небо, Бог потом затем его повел в ад. И сказал, если бы не молитва твоей мамы, твоей жены, которая не опускает тебя, и потому что твое время еще не пришло, твой срок еще не пришел, если бы ты сейчас должен остаться здесь, твое место было бы не в раю. А вот, поведи, давай сюда, я тебе покажу. Он говорит, так страшно было. Он говорит, то, что он увидел, он говорит, он начал умолять, Боже, не дай мне сюда попасть. Он говорит, это твое место. Он говорит, почему, Бог? Я пастор, я тебя знаю. Ты через меня делаешь чудеса и знамения. Ты меня употреблял. Я пастор, я все другие учил. Он говорит, мне все равно. Ты помнишь, что было с твоей женой? Вчера, вечером и сегодня утром. Она пыталась спросить у тебя прощения. И ты ее не просил. Ты держал ее, ты ее не прощал. Он говорит, Господи, но то, что меня, он говорит, Бог говорит, вот это твое место, в аду. Потом Бог его опустил. Но слушайте, церковь, сюда, что меня смутило. Меня смутило тот факт, что, Господи, как это же несправедливо. Ты же сказал, что если мы попросим прощения за свои грехи, что ты верный и праведный, чтобы простить нас. Но он же почувствовал, что он уже вот сейчас умрет. Но ты же простил этого вора, который одесного Иисуса. Он же в последний момент тоже взывал, и Бог его спас. А почему Даниила, этого парня, он не простил? Он же раскаялся во всем, когда он еще лежал в больнице. Он говорит, я раскаялся. Он говорит, Господь, прости. Он говорит, я чувствую, что я умру. И я уже успел. Надо успеть покаяться. Он говорит, я вспомнил все и раскаялся. А почему Бог его не простил? Вот это меня мучило, с тех пор, как я эту кассету видел. Год, это вопрос меня мучает. А? Это мучает меня, это вопрос. Он же не успеет перед женой домой ехать или что. Оказывается, что перед Богом не хватает, сегодня Бог мне это сказал, не хватит и недостаточно то прощение, которое мы всегда делаем иногда. Да, я знаю, что я не прав. Да, прости меня, Господи. Только чтобы нам не было плохо. Эгоистическое прощение. Хорошо, прости меня. Да, я тебя обидел, но прости меня. Хорошо. Прости меня. Но раскаяние за грех-то не было. Если бы был раскаяние за грех, он бы пошел еще к жене, искупил бы этот грех. Всякий раз, когда есть настоящее прощение, есть действие подкрепляющее. Если человек кого-то простил, он бы пошел не только простил душе, он бы пошел физически и простил бы прощение. Просил бы прощения. Это было бы так, как этот маленький, который, метр этот, который 2 раза вернул то, что он взял, как его, Захей, да? Захей. Вы помните Захей? Он говорит, все, что я украл, я верну.
Хорошо, что, вы знаете, многие из нас вот такое покаяние у нас поверхностное. Слушайте, церковь, я боюсь, что не дай Бог вы умрете сегодня. Бог может это не считать за прощение абсолютно. Потому что когда это есть раскаяние искреннее, оно подкрепляется делом. Вот когда покаялся, это Закей, он пошел к тем, кого он обворовал. И говорит, я вас обворовал. Простите меня. И я не только хочу попросить на славу прощения. Вот что я украл. Представляете себе, ты пошел, украл у кого-то, да, деньги. Тот живет в нищете еще. Из-за того, что ты его обокрал, тот живет в квартире без мебели, без постели. А ты за счет того, что украл у него, ты строишь тебе виллу такую, у тебя уже все, и машина, и все. А потом ты покаялся и пошел к этому человеку, прости меня, я у тебя украл, прости, хорошо. И пошел жить за его счет в своем особняках. Но ничего. Ты пошел жить дальше на вилле твоем за его счет, а в это время он продолжает на сухарях жить. И ты говоришь, что он же меня простил. Нет. Даже если тебе удалось заглядеть это дело, даже если тебе удалось замять это дело в человеческих глазах или в твоих глазах, ты не замянешь это дело перед его глазами. Не замянешь. И что? Нужно было вернуться к этому человеку и сказал, слушай, это за счет тебя я такой стал богатым. Это твои деньги там. Я прошу прощения, что ты вынужден жить в такой нищете. Что я тебя довел до такого, вот я возвращаю то, что я украл тебе, а он, пускай уже тебя поделится с тобой, если он хочет. Надо тебе еще, чтобы еще со слезами это вернуть. Вот то, что наше покаяние. А то я много таких покаяний уже видел. Внешние, пустые слова, чтобы лишь бы оставить. О, Боже, прости нас. Прости нас. И однажды я слышал другого человека тоже, который тоже умер и был в аду. И Бог ему сказал, пастору, он не умер, извините, ведение Бог ему дал. И Бог ему сказал, слушай, больше людей верующие, самый большой процент верующих попадают в ад ни за блуда, ни за прелюбодеяния, ни за сигарет, ни за водки, ни за... а из-за непрощения. А только грех непрощения Бог представил условия, что если ты не простишь, я тогда тебя не прощу. Если ты даже блудил, Бог не сказал, если ты поблудишь, я тебя не прощу. Даже ты даже воровал, Бог не сказал, если ты воровал, я тебя не прощу. Вот. Но только тут при грехе непрощение – это единственный грех, который Бог говорит, если ты не простишь другого, я тоже тебя не прощу. Не простю. Он говорил, этот пастор говорил, я слышал одного там пастора, который тоже в аду и кричит, Иисус, Иисус, выведи меня отсюда, пожалуйста, прости меня. Единственный мой грех, я ел, кушал церковные деньги. Теперь, Господь, я готов вернуть. Я верну 10 раз, 1000 раз. Я верну все. Я верну больше, сотни раз. Он тоже просил прощения на земле. Вот словами. Но теперь, когда он уже в аду, хочет вернуть то, что надо было делать на земле. Какое у тебя покаяние? Матфея, 6 глава. Матфея, 6 глава. Братья и сестры, тот человек, который вас обидел, то, что вы держите на него зло, то, что вы его не прощаете, это ему-то это не мешает жить. Этим же вы же не его наказываете.
Вы знаете, вы кого наказываете? Да. Самих себя. Он-то не чувствует, он-то тебе живет. Он-то себя гуляет. Еще делает то же самое, еще он делает против тебя. Еще другим делает. Но если бы ты мог отставить это дело Богу, он доживет до его суда. Бог с ним расправится и расплачется. А вот ну зачем ты же, обиженный. Это же тебя обидели. Это за тебя Бог хочется, Богу хочется стать за тобой, за тебя. И чтобы тебя компенсировать за то, что тебя обидели. Но из-за того, что ты не прощаешь, не отпускаешь, но и Бог не может стать на твою сторону, не может прийти, ходатайствовать и компенсировать тебя. Еще и Бог вынужден будет тебя судить. Молитва, непрощение парализует любую веру, любую молитву. Ты же говоришь, а я приду пастору Сандей. А пастор Сандей помолится за меня, Бог слышит его. И пастор Сандей молится один раз, второй, третий, и глухо. Как ничего не произошло, так и не происходит. А почему он молился за того, что-то произошло? А за меня молятся все. И пастор уже молился, и молитвенная группа уже молился, и пастор то, и пастор то, и пастор то. А почему ничего не выходит? А вот потому, если вы не простите ближнего, Бог уже заявил, это ясно. Я тоже вас не прощу. И ваши молитвы уже некуда до меня. Церковь, вы слышите меня сегодня? Если я храню в сердце твой грех, он не услышит меня. По этой причине больше людей сегодня попадают в ад из так называемых спасенных верующих, чем по любой какой-то другой причине. Матфея 6. Откройте, пожалуйста. 12 стих. 12 стих. Божья молитва, Отче наш, в принципе, очень короткая молитва, Отче наш. Но вот даже в Отче наш, Бог нашел место для этой истины. Даже в Отче наш. Насколько маленько, всего лишь несколько предложений в этой молитве, Отче наш. И Бог никак не мог обойти без молитвы о прощении. И причем он так четко и ясно его обговаривает или выставляет там, что все понятно. 12 стих. И прости нам долги наши или согрешения наши, как и мы прощаем должникам нашим. То есть он тут же проявляет и проясняет нам, что прощение Божье к нам двухстороннее, как это, обоюдо, двухстороннее. Что прощение всегда двухстороннее. Прости, я имею право просить прощение. Прости нас только как я прощаю согрешивший против меня. И он может меня, я имею вообще дерзновение, я смогу вообще просить прощения только по мере того, как я прощаю согрешающий против меня. Вы говорите, но пастор, я помню, кто-то у кого-то это мысли сейчас. Бог же меня простил, когда я пришел в церковь, или я пришла в церковь. И я еще не могла простить. Не могла простить бывшего мужа, насильника моего. Я не могла простить, тещу или свекровь. Но я-то знал, что я пережила возрождение. Я-то покаялась перед Богом, но хотя я еще не простила, я знаю. Но Бог, я почувствовал, что все равно Бог, я же стал спасенным. Бог же простил, я же стал детем Божьим. Хотя после покаяния я еще имею обиду на некоторых людей. Как тогда Бог меня простил? А это другое дело. Когда мы приходим из мира,
Потому что это слово не к неверующим. Потому что неверующие, они уже без того, как бы, осуждены. Они уже без того, как бы, уже идут в ад. Но мы, будучи неверующими, шли в ад, Бог простил нас. Прощает нас такими, как мы есть. С обидами, с ненавистями и так далее. И после того, как Он уже открыл нам глаза, после того, как Он нам уже дал попробовать вкус прощения, что это дает нам, и это дало нам, когда Он нас простил, теперь требует от нас, чтобы мы прощали всех, согрешавших против нас. Если мы это не сделаем, это возвращает нас на место неверующего, когда мы были неверующими. Тогда нам придется по полной программе понести ответственность за свой грех. Есть некоторые вещи тоже, которые я хочу, чтобы вы подметили по поводу молитвы и веры. Молитва и вера, они прекрасны. Они могут делать потрясающие чудеса. Но вот то, что есть некоторые вещи, которые парализируют молитву и веру. Во-первых, как я уже сказал, это самое главное, это непрощение. Непрощение. Но кроме непрощения, есть некоторые вещи, которые тоже могут мешать. Кроме непрощения, есть некоторые вещи, которые могут тоже мешать молитве. Пишите это себе, пожалуйста. Во-первых, что еще мешает молитве и веру, чтобы быть эффективной? 5 стих, Матфея 6:5. И когда молишься, не будь как лицемеры, которые любят в синагогах и на углах улиц, останавливаясь молиться, чтобы показаться перед людьми. Ибо говорю вам, что они уже получают награду свою. Пишите себе, что еще мешает и парализует молитву. Это что? Лицемерие. Лицемерие. Пишите это себе. Лицемерие. И столько много лицемерий в каждой церкви, и включая наши церкви. Мы говорим, что мы верующие, а мы делаем одно в церкви. В церкви все праведные, а на улице делаем другое. Мы говорим с людьми, с ними мы говорим хорошо, а потом за ними мы говорим плохо. Лицемерие парализует веру и уничтожает молитву, эффективность молитвы. Что нужно делать? Надо искренне уметь раскаяться в лицемерии, непрощение прощать и начинать жить жизнь прозрачную. Что я такой же, как я внутри, так и с людьми. Я такой же, как я в церкви, так и я наружу. Это следующее, что мешает и парализирует молитву. 3. Это, вы пишете, да? Кроме лицемерия, еще следующее, это показуха. Вы видите, написано, что эти лицемерии, они молятся на улицах, на углах и на синагогах, чтобы люди на них сказали, ну какой он духовный, ну красавец какой, ну помазанник. Вот. Показуха Богу не нужны. Это только мешает вашей молитве и вере. Молитва, Бог хочет, чтобы мы ходили перед Ним, а не перед людьми. Перед Ним, а не перед людьми. Следующее. Тут же, молитва, согласно 6 стихе, он говорит, а если вы будете молиться, войдите в комнату, закройте дверь, и Отец ваш Небесный. Напишите так. Молитва – это только личное дело человека с Отцом. Потому что очень часто, когда нас много так в церкви, и мы все здесь собрались, мы начинаем смотреть направо-налево. Нельзя. Это, даже когда миллион людей вокруг тебя,
Нужно научиться концентрироваться на Бога. Чтобы отец видел, то, что важно в молитве, это концентрироваться на Бога. Это верою связаться с Богом. Это верою представить себе, что вот Бог передо мной. Верою тянуться и удержаться за Ним. Верою увидеть Его. Пока вы не увидите Отца Творящего, вы ничего не способны творить сами. Надо молитва — это место, где мы видим Иисуса перед собой, прежде всего. Вот Бог, вот я. И я Ему говорю, это личное отношение между нами. Мне все равно, кто рядом. Тысячи людей рядом. Это закрываю глаза на это, видеть главного Бога перед собой. Следующее. 7 стих. А молясь, не говорите лишнего, как язычники, ибо они думают, что в многословии своем будут услышаны. О чем эта речь идет? Не просто в том, что не говорит много, как физически, но повторяет. Потому что когда человек говорит много и повторяет, не слова мешают Богу, но Богу-то не мешает. А это демонстрирует и показывает, что у человека нет веры. Они думают, что по многословию своем будет услышаны, а на самом деле по вере тебе будет тебе. По вере твоя будет тебе. То есть многословие имеется в виду, или повторение, имеется в виду, что это тебе только делает, улещит тебя веры. То есть ты заменяешь упражнение на веру. Вместо того, чтобы только прийти и поверить, ты думаешь, что тем больше ты будешь своими силами упражняться, делать разными делами, этим ты получишь ответ. Нет, фокус должен быть не в том, что ты делаешь, а фокус должен быть на Бога Отца, который ты верил, которого ты уверовал и который тебе дает ответ. То есть то, что делает молитва эффективнее, не дела, даже не количество их, даже не часов, даже сколько времени ты молишься, не сколько времени ты повторяешься, не что ты делаешь во время молитвы, а как у тебя вера. Потому что они думают, что таким образом они будут услышаны, но на самом деле они будут услышаны по-другому. Если ты знаешь, что Он мой Отец, Он знает меня, Он знает. Прежде чем я просил, Он уже знал. И уже знает. Он ответит мне. Вот это делает молитва услышанная. Но не прощение убивает все. Давайте склоним голову. Кому-то из нас надо каяться перед Богом. А потом надо вернуться людям нашим, знакомым или незнакомым. Кого мы знаем, кто обидел, надо делами подтвердить, чтобы они простили нас. И мы тоже должны прощать людей. Короче, давайте помолимся. Молитва и вера, они способны Бога, Бог способен творить невероятное через веру и молитву. Однако, когда непрощение убивает и веру, и молитвы. Поговорите с Богом, церковь. Мы молимся, чтобы Господь простил нас. Давайте концентрироваться на Иисусе. Он говорит, когда ты молишься, Отец, который видит тайное, Он говорит, закройся к Отцу, закройся. Вот то, что делает молитва эффективно. Это нужно закрыться, не отвлекаться, увидеть перед собой Бога. Представьте перед собой Отца. Отче наш, сущий над... Вот Он, Отче, перед тобой сейчас есть или нет? Концентрируйся на Отче наш. Концентрируйся на Отца. Вот эта концентрация на Отца, это уже большое дело молитвы. Ты видишь Он с тобой, Он рядом. И ты разговариваешь с Ним, чтобы Он тебя освободил, очистил, помог, простил. Увидь Отца. Пока ты не увидишь Отца в молитве, ты еще не молился. Если ты не видишь Отца, концентрироваться на Него, ты просто делаешь религиозные дела, пустое дело. Ты просто тратишь твое время. Концентрируйся на Него сейчас. И Он увидит и
услышит. Которые из вас начинают получить прорывы в молитве, ответы на те вещи, которые вы не могли получить ответы долгое время. Ответы сейчас, прямо сейчас начинают приходить. Допустим, кому-то сейчас Господь прямо открывает ухо правое, потому что вы сделали правильные выводы. Нужно сделать правильные выводы, принять решение идти примиряться, и принять решение простить, и попросить покаяться перед Богом искренне. И Бог, то, что вы не могли получить ответ, ваша вера начнет работать, ваша молитва начнет быть отвеченной.